Я пришел высказать позицию всех перевозчиков, кроме двух регионов, которые еще не определились. Очень, Какие регионы не определились? Очень хорошо сказала ровно и черновцы. Очень хорошо сказала Оксана Константиновна о том, что давайте мы разделим внутренние перевозки, двухсторонние перевозки и транзитные перевозки. Я э, в свое время, работая министром транспорта Украины, подписал 44 соглашения межправительственных о э, двухсторонних и транзитных перевозках. И ни в одном соглашении не было, что в одностороннем порядке одна из стран, одна из э, сторон может прекратить такие перевозки. Я понимаю боль и сочувствую тем, кто потерял своих сыновей и братьев на войне. Я э, стою, мы не стоим в стороне от того, чтобы помогать... Э, нашим бойцам в зоне АТО. И мы первые медали и первыми мы попали под призыв автомобилей. И наши автомобили там служат и помогают защищать нашу страну. Но я еще раз говорю, это действительно коллизия, в которой тут надо разбираться, садиться и говорить, говорить откровенно друг другу в глаза. Мы не можем сегодня отказаться от транзита. Во-первых, штрафные санкции, которые будут, во-вторых, наши побратимы, такие же, как и побратимы в зоне АТО, находятся сегодня в Казахстане, в Монголии, которые должны были вернуться. Мы практически все эти дни сидели в режиме телефоном и выводили наши автомобили. Надо сказать откровенно, транспортная инспекция России очень непорядочно относилась к нашим водителям. Они останавливали, выписывали штрафные санкции, изымали документы. Мы звонили своим коллегам в ассоциацию российских переводчиков, и они вмешивались в эту ситуацию. Даже приходили к нашим водителям на Брянской стоянке везде, и предлагали: может вам надо продукты питания? Может, солидарность, скажем, водительская, она немножко другая, чем политическая. Нельзя забывать о том, что транзит он кормит нашу страну. Коэффициент нашей страны составляет 3,2%. И когда мы говорим, что 4 международных транспортных коридора проходят по территории Украины, они завтра не будут проходить. Я понимаю, что э, двухсторонка, мы не говорим о двухсторонке. Мы берем груз в Италии и везем в Казахстан. Это очень серьезные и хорошие фракты. Люди зарабатывают эти деньги, потому что они взяли кредиты, они приобрели технику, государство не дало ни копейки, не помогло ничем, эти люди зарабатывают себе на хлеб и кормят семью, и создают рабочие места. Наши участники ассоциации создали практически без помощи перевозчиков власти более 100, рабочих, 100 тысяч рабочих мест. Назовите мне одну фабрику у любого олигарха, чтобы она давала 100 тысяч рабочих мест. Поэтому я еще раз подчеркиваю, Транзит – это обоюдное взаимо, скажем, обязательство между странами, подписавшими договора, и мы должны его выполнять эти обязательства.